этому смеяться и веселиться, Масленицу встречать и с зимой проститься. Дети с увлечением заплетают косу, чтобы украсить ей главный символ Масленицы – чучело. Обычно его наряжают в женскую одежду. Широкая Масленица – народный праздник, который отмечают от мала до велика. Конкурсы и игры делают его шумным и веселым. Для детей очень важно окунуться в эти традиции, окунуться в эти игры, в эти стихи, в эти частушки, во все вот эти традиционные русские празднования, чтобы они уже тоже смогли немного узнать свою историю. Блины на Масленицу – еще одна из традиций. Но прежде чем их съесть, ребятам предложили собрать его по кусочкам. Для этого нужно было прочитать стихи, посвященные празднику. Вот такие развлекательные программы дают детям возможность расслабиться, получить эмоциональное удовлетворение, и с хорошим настроением дети возвращаются домой. Есть такое поверье: чем больше на Масленицу съедят блинов, тем быстрее придет весна. Прощаться с зимой будут 22 февраля. В этот день по традиции сожгут чучело Масленицы. Вера Устина, Ольга Стародума, Владимир Гусев. Новости Губкинского.